Сегодня мы будем готовить уху на костре. Уха – это суп из рыбы. Нам понадобится лук, морковка, картошка, соль, рыба и вода. Ну, Любаш, давай ты займешься тогда картошкой. Вот, Надя почистит лук, а я рыбой займусь. Хорошо, ну вы тут готовьте, а мы с Игорем, наверное, пойдем и наберем сухих веток для костра. И разожгем костер. Разжечь костер можно при помощи хвороста. Хворост – это опавшие сухие ветки деревьев, которые хорошо горят. Важно, чтобы они были сухими, иначе костер не разгорится. Еще можно нарубить дров. Их подкладывают в костер уже после того, как прогорит хворост и образуется уголь. Ребята, сейчас будет мастер-класс по приготовлению ухи от шеф-повара мамы. Мам, скажи, а сложно ли готовить уху? Нет, уха – это один из самых простых супов. Сначала ты варишь овощи, картошка, морковка, лук минут 10, а потом закидываешь рыбу, потому что рыба варится недолго. Рыбу нужно как следует сначала очистить от чешуи, выпотрошить, а потом только порезать. А сколько по времени варится уха? Ну, минут 20. Спасибо. Ну, а рыбу мы доверяем порезать папе. Да, сейчас идем. Мы с Игорем подготовили дрова для костра. К ухе практически все подготовлено. Сейчас будем разжигать костер. Игорь и Надя, давайте сейчас поможем мне и наломаем мелких веточек для розжига. Пап, а как правильно найти место для костра? Ну, место для костра мы выбираем, чтобы было безопасно от расстояния от палатки, чтобы не было рядом сухих торфяников и чтобы не было сильного ветра, чтобы костер не перекинулся на лес. Не забывайте о правилах безопасности при разведении костра. Костер нужно разводить вдали от высокой травы, кустов и деревьев. А расстояние от палатки должно быть не менее 5 метров. Если костер разводится на почве с большим содержанием торфа, обязательно заранее присыпьте ее песком. Надюш, как раз здесь подходящее место, здесь нету ветра и рядом водоем. Для розжига будем использовать сухие еловые веточки, тоненькие, и несколько полосочек у нас, мы с Игорем нашли бересты в лесу. Спички у нас завернуты в целлофановый пакетик на случай дождя и выбрали специально охотничий. Пап, а чем отличаются охотничьи спички от обычных? Они более устойчивы к ветру и дают больше жара при розжиге. Соответственно, можно быстрее разжечь костер. Папа, а обязательно складывать ветки домиком? Нет, можно и колодцем, но когда мы складываем домиком, так лучше разжигается костер. Костры бывают разных видов. Чтобы согреться или приготовить еду, используют конструкции шалаш, нодья или колодец. Если нужно прогнать комаров или мошек, лучше подойдет дымовой костер типа звездный или таежный. А если вы остановились надолго в лесу или при плохой погоде, то вам понадобится очаг. Для сооружения очага потребуются камни и дерн. Друзья, помните, что разводить костер и следить за ним будет папа, потому что с огнем иметь дело опасное. Выставим рогатину, небольшую зазубринку, чтобы котелок не слетал, и поставим жерть. Одной нам достаточно. А теперь нужно подождать, пока закипит вода. А пока уха варится, мы пожарим хлебушек на костре. На костре можно приготовить много вкусных и простых блюд. Например, пожарить хлеб или запечь овощи с картошкой на углях. Или если вы взяли с собой консервы, то можно быстро разогреть тушенку
Или, к примеру, кашу. А если вы нашли в лесу съедобные грибы, их можно пожарить на костре. С печеной картошкой объедение. Для запекания используйте фольгу. Чем больше фольги, тем меньше будет сажи. Ну вот, все и готово. Кто у нас голодный? Да, готовили долго, но это стоило того. Точно. А о том, как поймать рыбу, смотрите в одном из наших выпусков. Дети, и нужно не забыть за собой потушить костер. Да, пап.